Так, доброго ранку про футбол трохи. Так, что мы там бачили? Ну, начну с наших тандела Бенфика. Ну, была по колено воды, дождь дикий проливной, Тандела она на вылет идет. У Бенфики были моменты, не забивали. Вот этот шоу э, ну. Павлидис, он не видит по бокам игроков, но он тупой такой, я его не переварю, этого Павлидиса. Престиане этот много старался, бил. Вратарь длинный такой этой команды тянул. Ну и плюс, был пенальти, я считаю, но он сначала дал, потом отменил. Там было ну, пенальти в сторону в ворот этого. Тон Судаков старался, он так как и все, там грязные в трусах. Трубин, в принципе, игра более-менее нормально. Ничья. АПЛ. вчера были матчи прикольные. Особенно АПЛ вообще сумасшедшая, чумовая. Так. Астон Вилла Брэнфорд. Ну, была встречная игра. Астон Вилла под выдох у вас видно. Все на всех фронтах. Дан Гаутара. На 47-й забил мяч. И при том, что Брэнкфорд <кхватная> в 10 играли. Астон ничего не смогла сделать. Сенсация. Тоттенхэм <класс> Мансити. Ну, начали красиво. Райан Шерхи там всех тягал. Пижонничал. Когда надо было 7 отдавать центр, он бил <класс> сложный мяч. Красиво, но сложно. За это получилось зюлей от этого. От Гвардиолы. Забил красивый мяч. Муша видит поле. Но он фрая. Играет красиво, но фраер. Потом Антуан Семенье по центру прошел. Забил. Ну а у этих вот Эттенхэма палочка Веручалочка Доминик Саланка. 53-70. Прекрасный матч. 2-2. Так, следующее матче. Обновить. Так, обновить. Манчестер Юнайтед Фухем. Ну, чумовой матч был. Чумовой. Забил этот Кевин. Ну, сначала Казимира. Матео Скуня начал забивать. Красивый мяч влепил. Ну, хороший игрок напад. Купили дорогих нападов. Потом Хименес пенальти забил, и Кевин наш с Шахтера. Слева левого фланга прошел в дальнюю девятку, такое зарядил. Ну, <coughs> Кевин Панадусе забил. Он вообще не выходит. За 40 миллионов купили. Представляете, какие они жирные. А он постоянно на бане. Он слабый игрок, но забил красиво. И уже все вроде бы. Уже обнимали, целовались. <coughs> Тут написано 94 минут, тогда нет. Там было 90 плюс 10. И Шешко меньше школ забил Воевая победа Ман Юнайтед. Кстати, Ман Юнайтед входит в корпорацию Ницы. Редлиф, он владелец и Ман и <coughs> вместе с Вейсерами. по-моему. И владелец Ницы и Лозаны. ФК Лозана, Ницца и Ман Юнайтед это одна цепь. Я понимаю. <coughs> так. Еще матч. Ну, чумовой матч был. <coughs> матч Тура вчера. Ман Юнайтед Фухам. Форест сыграл с Кристал Паласом 1-1. Матч я не видел. Гипс Уайт забил сначала, потом Исмаил Асар 1-1 и все. И, Никол... и играли потом Форест в 10 ру Так. Надо обновлять постоянно. Такая табличка. Что я еще не, не прокомментировал? Не обосрал, да? Да вроде все обосрал. Обсирате. Арсенал первый. 53. Мансити 47 теряют. Ну, я. Я коки держу, чтобы Арсенал в этом году стали чемпионом. Ну да заслужили. выпьем это за ваше здоровье. Так, Асанвила 46. Ман Юнайтед 41. А Челси 40. На вылет пока ВСХМ, который хорошо играет Бенли, сегодня будет играть. И Волки. Ну, Волки, наверное, они пытаются реанимировать себя, но они не. Ла Лига. <связывая> Атлетик Реал Соседад. Ну, больше было моментов у Атлетика Реала Соседада. Гедеш забил сначала. Там были еще моменты, хотя в 10 играли. И в самом конце говорят <связывая> то забив ворота реал соседа испанская Лига в этом, в этом туре масса левых пенальти масса симуляций мендес не за что получился красную тот его смыкал он просто руку отдернув а тот упав за лицо схватился Ну, то ты вниз руку держишь а дель за лицо хватит вот кто спровоцировал Брейса Мендеса он гомосексуалист Реал Соседа заслуживал больше победы. Хитаф и Сельта по нулям. Реал Бетис, Валенсия, тоже левый матч. Вот это пенальти. Сначала было ворота э, Валенсии левый. Не, ворота Реал Бетиса левый. А потом на 23-й минуте такой же самый левый пенальти, ворота Валенсия. 1-1 долго было. В самом конце... Папа Форнальс э, вывел в Реал вперед Бетис, но Валенсия заслужила минимум ничью. Отвратительно судейство в этом матче. Реал Мадрид, Рай Валикана. <coughs> Сложный матч. Рай Валикана на удивление играли хорошо. Э, возьму паузу, на подключить этот э, э, планшет. Продолжаем. Был 1-1, шикарный мяч забил Венисию Жуниор в девятку далее. Видите, его выгнал, выжил он этого тренера и начал забивать. Ну, потому что ему меньше надо пахать в защите. Ему не подходила система Алонса. И Килиан Бапе забил, по-моему, левоватый пенальти. Левоватый. На, ну, на сотой минуте. Тянули уже, чтобы Главное было, чтобы Ибраим Диас добежал до штрафной. Он там упал, что вроде его застрелили, оказался жив. Ну, в общем, такая говно победа Реала. Что там я еще не обосрал? Сегодня Малерка Севилья. Реал Мадрид. Ну, в принципе, все обосрал. Так, табличка. Барса 55, Реал тянутся за уши 54, не по игре играет, говно игра. Атлетика 45, но Атлетика всю жизнь третья. <coughs> Это же Севилья и Атлетика Мадрид, лучшие команды Лиги Европы всю жизнь. Так, Лига 1, <coughs> как говорят, колхозная лига, ну попробуйте сыграть мне. Сразбург ПСЖ за барного не выпускает, потому что он играет плохо. И, хотя Крайний матч он сыграл неплохо. Сидит на бане глухо. Ну это видно по игре. Это только наши журналисты его там в жопу целуют. Кстати, посмотрел по В Испании тренируются, отдыхают. У них спрашивают, ну как вам тут? Они говорят, хорошо. Я удивился бы, если вы не сказали плохо. У всех пачки сыты. Играть не умеют, но тренируются как Реал Мадрид. Гуцуляк знаменитый наш игрок, который тоже играть не умеет, дутая личность в футболе, встретился со своим другом Долбиком, обнимались, целовались. И ряд игроков ездили, им достал Судаков билеты, ездили на матч Бенфика-Реал-Мадрид. Сразбург играл неплохо, было пенальти, потянул этот вратарь, россиянин, опять он пенальти хорошо берет. Потом Гела Дуэ забил на 27-й. ПСЖ Малюлю забил до и в самом конце Мендеш вырвали. И Ашраф Хакими получил красную по потому что чуть не оторвал ногу. И говорил, за что? За что? За что? Да за то, что ты в ногу бьешь за упа. Так. В общем, ПСЖ выиграли со слезами на глазах. Ница Брест. Сразу пенальти заработал Брест. Ну, там такое было. Левовато, но ну, поставили. Кассия забил. Потом сразу же забивает Камори Думбия 2-0. Я думаю, это я напрочил. Но ну, потом Али Абди и Ваи забили два мяча, еще могла Дниса выиграть, но не выиграли. Анже Мэсс 1-0. Анже же выиграл, как и говорил. Не благодарите. А Тууза не смогла бы играть <coughs> Асер 0-0. Леон жахнул. Лиль доги. Ну, а что Леон выиграет. Леон хорош. Табличка. ПСЖ 48, Уанс 46, Марсель 39. Ну, Уанс и ПСЖ будут драться за первое место. Так, Бундеслига. Боруссия Хаденхайм. Ну, тут веселье было. Сначала забивает Антон в Боруссии, потом Юлиан Нуис два подряд, 45 и 48 -е. И Саруги России вырвал победу для Боруссии 3-2. Хаденхайм в порядке запоминаю. Шударт выиграл у Фрайбурга, как я говорил, 1-0. Вчера только два матча было. Табличка. Бавария 51, 45, Боруссия. Хофенхайм 42, Хаффенхайме я смотрел там чудак. Сасик массаску Дивуара. Отличный игрок. Самый дорогой. Атакующий Вингер. Топовый. Хофенхайм, а ну, игроки. Вот этот Базума на Туре. Он со Швеции пришел. Так. Ну а так, в принципе, а, серия А. <клыш> Чуть не забыл любимую серию А. У меня сегодня на заставке будет Зелинский. Не Зеленский, а Зелинский, господи. Заново поезд. Нашло мне Зеленского. <клыш> серия А. Парма, Ювентус. Ну, там розрив башки був. Бремер, маккенні Бремер, 2 забив, Джонатан 9. Ну. Парма не взлетала. Кремнеза, інтер гра Зелінського, Он там все делал. У Уаутару Мартинес, перший, другий Зелінський, Оба мяча красаве. Кремнеза не взлетав. Кома, Таланта, как говорил, буде, ну, это дерби, урубка. Аталанта грала 10. Ну, кому не выиграл. И Тарина. Там в самом начале забил тогда Чи Адамс. Палочка выручалочка. Лечи проиграл. Но Тарина всегда играет 13-30. Хорошая погода. С удовольствием бы поехал в Италию. Поел бы Бурата. Мой любимый сыр. Обожаю Италию. Видно, в той жизни я был итальянцем. а так, в принципе, все. А, еще был матч хороший. Этот, ПСВ э, Эйтховен, не слышно пишет, Эйтховен, надо ручками набирать, так, сейчас наберу, ПСВ, о, не слышно, что не слышно, вы слышите, а оно не слышит. Я смотрел, редко смотрю R-дивизию, <как> играл ПСВ с Фейнордом. Под настроение смотрю хорошие матчи. Ну, тут было три в башки. Беспо, Абиспо, Густил, Эсмаэль, Сайбари. Разорвали они Фейнорд. И Гонсало Боржеш получил в 84-м красную карточку. Что там по табличке? У нас R-дивизия ПСВ 56. Опять чемпионом будет. Фейнорд. Там это тренирует э, за сборную Голландии. В нападении играл забыл его. 39, НЕК 38, АЯКС 38. Ну, тут еще за второе место борьба впереди. Ну, а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Сейчас загружу.